Если <плес> Здорово. Да, <кхэр> привет, супер. Так, Слышно, нормально меня. Поближе к своему телефону будет нормально. Я, Я говорю нормально нет. слышно, что-то говорят плохо, плохо, непонятно что-то. Сейчас непонятно. нормально, когда ты близко к телефону, нормально. Как удаляешься а, от да. телефона, плохо. Это интернет хороший, все хорошее. Интернет а не, не влияет там, тут. Что там у вас такие за флаги красивые? Сзади? О чем тут, о чем тут это разговариваете? Да пофигу обо всем. Вы где же. Ну живете? давайте о чем-нибудь. Вы откуда вы? Я юг Украины, Херсона. вы откуда? Брянск. Брянск. А что у вас там за Хороший. флаги такие? Хороший. Красивый. Я не флаги. знаю. То, что видите, то и видите. Что там за а. флаги? Это как бы на смекалку, на соображалку да. Вот а. что видите, то и думайте. Ну вот с а. правой стороны смотрю европейские. Вот, э -э ну, это в этом, оно меня не интересует. Вроде а о чем тут разговариваете? У вас военное положение еще не введено в Брянской области. Вы же граничите с Украиной. Не, а у нас зачем вводить положение военное? Не а на... вдруг Украина компетент. на вас в атаку пойдет? Да ладно. А как Что, ты думаешь, Украина? вообще Брянск? То ты думаешь, нужен Украине? Брянск. Украина Брянску не нужна. Так а, а, а Херсон Брянску нужен Херсон? Конечно, не нужен, нахуй нужен. Да и Украина пятая телеги, в кол... в этом, пятое колесо в телеге, блядь. А же не этот, что же ваш этот. Что же этот Путин-то зачем гребет себе землю, если оно не нужно? Ну, войну-то разжег не Путин, а НАТО. Так а что он? Пусть у НАТО там какой-нибудь штат себе возьмет. Причем тут я говорю. Земли-то зачем себе присоединяет? Мало земли в России, что ли? Он не присоединяет земли, зачем? Так как же, он написал указ, там, Конституцию, что Луганск, Донецк теперь в Россию уходят. И даже Херсон, хотя город Херсон э, под контролем Украины, и Запорожье под контролем Украины. Он там позаписывал, какую-то деревню занял, пишет уже, значит, это все записывают, наше, наше. Зачем оно вам нужно, это Марокко? Ну, нам-то, может, и не нужно. А, вам не нужно. А ему зачем? Он, может, с ума лишился на старость -то. Ну, видишь, это политика. Я ж не знаю, ёбнулся он или не ёбнулся. Я откуда знаю. Так это политика? А какая тут политика? Это захватническая война. Что за политика? Может, может. А, ну, я понял, как бы. Вам оно не нужно, а он перед смертью решил что-то тут намутить воду, да? Не знаю, не знаю. А, да ты какой-то ничего не знаешь. Я пойду поищу такого, чтобы знал хоть что-нибудь. Давай, не пока. Что там где-то случилось? Что, приветствуйте меня, я не понял. Да, да, машу, привет. Да, да, о чем тут беседы разговариваете, разговоры беседуете? Да ничего, просто скучно лежу. Ну, проводу. давайте повеселимся тут. Вы откуда, с Москвы или с Ебенеи? Пошутим. Как? Вы с Москвы или с Ебенеи? Давайте шутить будем. А, я с Ебенеи. Дальних, ближних, Сибирь, поди, какая нибудь да? Ростовская область. А, это ближняя ебин, а дальняя за Уралом. Не, ну от нас до Москвы полторы тысячи. Что, это такое вам... полторы тысячи? Много, что ли? Ну, я как бы за всю жизнь ни разу не был там. Mm. Приводилось даже. Угу. А вы Ну, вы ничего не потеряли, говнище там, это, не город, говно. Ну, я не был. Я даже с области, я даже не с, там, с Ростова, я с самой области деревни. А большинство россиян вообще за границу никогда не выезжали. Где-то процентов 90. Ну, я, честно скажу, тоже не выезжал. О, да, сейчас уже и поздно, теперь вас и не выпустят никуда. Почему у нас, ну, все так же работает, летают. Что работает? Ну, аэропорты все работают, люди летают за границу. Ну, прямых рейсов в Европу нету, или вы куда-то в Азию хотите, да? Не, ну у нас там в Дубае там такие там, то есть работают все. Германия там можно уехать. Так Европа не принимает российские самолеты, как же. Ну я вам говорю вот, то есть люди летают по работе там по всему. Кто там летает куда? Сейчас на русских Или... в Европе плюют все. Вы что, не знаете? Не дай бог увидеть, что русские сразу. Особенно геи гоняются прям. То ли у русских какой-то запах специфический. Вот только куда приедут, и за ними прям вереница геев идет. Как за какой-то... Как прям собачьи свадьбы какие-то получаются. Я никуда не летаю, дома лежу на подушке. Таким людям, как вы, хорошо объяснять, что в России все замечательно. Они верят в это, потому что ничего не видели в жизни. И им сказали из Москвы, что живете хорошо, достатки. И вы верите да. в это, потому что вам не с чем сравнить, никуда не ездили. Так же? Вы... Ой, не выгодный вы такой человек, вы нужны вот для... Правительство, как сказать, что что вам не скажи, вы во все поверите, правильно? Да я правительство, я вообще далек от этого всего, они мне как бы не интересны. Ну ничего, они у них руки длинные, они достанут вас и через военкомат, и через налоговую службу, через что угодно. Не, ну вы что же тоже платите налоги? Так мы ездим куда угодно, платим налоги, конечно. Не, ну так и мы можем ездить куда угодно. Как вы можете? За какие шиши вы будете раскатываться по Европах или где? Куда вы хотите поехать? У Но вас у деньги. Зарплатил. На Дубай у вас деньги есть. Чтобы на, на номер меня там был... нанять в Дубае. Вы что-то замахнулись слишком по-крупному Дубай. Но... Там зарплата... знаешь, сколько в, в отеле переночевать ночь 400 долларов. Куда у тебя такие бабки? В Дубай захотел. Знаешь, сколько ага. у меня зарплата? В твоей деревне зарплата. там зарплата офигенная, я понимаю. У меня зарплата, я в месяц не получаю менее 119 тысяч. И что это такое для Дубая твои 119 тысяч? Да мне зачем Дубай? Я купил себе квартиру, у меня есть квартира, у меня есть машина хорошая. Ну, ну то, надеюсь, хоть не русское говно купил, хоть же видомарку какую-нибудь. Ну, машина у меня немецкая, да. Ну, молодец. Не вздумай русское говнище покупать. Никогда. Потому что русские, они рукожопые, какое нибудь говно слепят. Немецкое это немцы соображают там люди, как бы арийцы. У них голова работает, они могут собрать что-нибудь хорошее. А русский, он то Нет. Ванька, он ему на печи бы ездить, вот, да и все. Ты понимаешь, Нет, как вот ваш... по как там начали в России строить машины? Когда-то итальяшки продали какой-то списанный вот этот фиат. И его взяли в Тольятти, назвали «Жигулями», представляешь? И выпускали, наверное, лет 40. И радовали все этим Жигулям, так понимаешь? Так какие лет 40 еще с 50-х годов выпускали? Ну, выпускали, да. Копейки были двойки. Ну, представляешь, как русский человек радовался, когда копейку купил. -то. Так они до сих пор ездят. Ну вот, потому что итальянская копейка самая ценная машина, потому что она еще сделана, так сказать, по итальянской схеме. А дальше стали уже делать на тепляп. Не, ну шестерки тоже, вот семерки у нас до сих пор ездят. Ну это благодаря все итальянцам. Русские это что изобрели? Какую машину? Объясни. Москвич? Москвич, Веста, Гранта. Что, что? Москвич, Веста, Гранта, Приора. Да что это за херня такая? Веста, Гранта, Приора. На базе Жигулей это все там делают или что? Ну это же делают все там на том же заводе. Ну и что там и что там хорошего? Там э, не, ну, мы... до них там были шли какие-то иностранные комплектующие. Вот поставку прекратили и завод там остановился. Ты не слышал? Что? Почему у нас до сих пор и... машины есть два? И КамАЗ Уже... остановился. Не, КАМАЗ ничего не остановилось. КАМАЗ я вот на позапрошлой неделе я купил КАМАЗ. Так там же французские шли комплектующие. Или уже Никак... чем-то заменили? Никакий каменец, двигатель стоит на нем. Что это такое? The дф как коробка стоит. Я ни одного, сколько по Европе ездил, ни одного КамАЗа не видел. И уважающий себя дальнобой никогда КамАЗ не купит. Купит Почему? или Сканию Sc купит, или Вольво купит. Да это говнище обыкновенное. А КамАЗ? КамАЗ говно. Доброй ночи. Да, привет, очень добрая ночь. Супер ночь. О чем беседа, беседа. Владимир ]ете? зовут, а вас как? Да ну тут какую а. тему не начни, но что все к одному сводится. Степан Андреевич, я не знаю, к чему сводится там, не знаю. А -а -а. Алло. К войне сводится. А, -а, а, задержка, да, идет, пиздец, походу. Да не, все хорошо, все хорошо, слышно, да. Слышно. Я вас слышу хорошо. А что это? Это теперь насущная проблема, так ну, стала, война, правильно? Ну, задержка. Да, все нормально, какая там задержка. Вы. Ну, я же говорю, с кем? Все нормально? Просто у меня связь бывает, скачет. У вас там, потери... да, что-то интернет у вас там. Скачет, у вас интернет, у вас. У, ну, меня, потому, нар... у меня нормальная скорость, сейчас я слежу за скоростью, у меня все нормально. Не, это у меня там, нежели обстрелы, поэтому иногда может выебываться интернет. Да, да. Так да, говорю, это теперь вот как бы такая э, насущная тема вот, э, про войну, да? Нет, это в разговоре он так сводится. А для нас это давно уже тема насущная. Ну да, я же говорю. Как вы считаете? А вот разговор, когда общение, ну какую тему, какую тему не затронь то все сводится к одному. Правильно. Скажите а вот заколол, раньше а как-то вот скучно было разговаривать, теперь вот хоть есть тема про войну и можно поговорить также. А ну мне мне тем, кажется не. ради этого только можно было начать ее, правильно? Не, я думаю ради того, чтобы закончить войну стоило начать вот эту операцию? А, может, не стоило тогда и начинать, чтобы цель была окончание да, и все. Слушай, ну, начинала не Россия точно. И отказалась решать вопрос мирным путем тоже не Россия. Поэтому... Так вы считаете, когда все-таки война началась в России с Украиной? Когда вы считаете? Война с Россией с Украиной началась в 22 февраля. Да, ну вы что, начинался считаю, она с захвата Крыма ну, так... с 2014 году, с 20 -го февраля. А, ага, а, а вас, у закон? вас Совет Федерации 1 марта принял закон, разрешающий Путину ввод войск в Украину. Вы не слышали? Совет Федерации такой закон принимал. Значит, давайте по... сейчас не будем прыгать с темы на тему, а как-то попробуем. Почему? Тема это начало войны. У нас вот такая тема. Или вы считаете, что захват Крыма это еще не начало войны, как бы, да? А где проходил захват Крыма, что-то не пойму. В Симферополе. Захватили российские войска, этот Верховный Совет, парламент Крыма, аэропорт захватили, ЖД вокзал. Банки, все коммуникации захватили ваши, да, россияне. Из оккупации а Симферополя началось все. А есть какие-то подтверждения этим словам вашим? Есть, есть, Путин подтвердил. Там есть такой хороший фильм, называется «Эволюция лжи», где Путин вначале говорит, что «это не мы». Второе, это типа, мы просто блокировали украинские военные части. И третье, он Никогда сказал, говорил, это была отлично проведенная спецоперация. Так что все Но это вы что есть. Вы, жёте, не знаю, вы найдите, намеренно. у вас есть, кроме телефона еще есть компьютер или ноутбук? Пройдите, сейчас откроем. Эволюция Но лжи, я ролик, где знаю, Путин я в прямом эфире все не говорит. Не все вы тарахтите постоянно, что вы постоянно вот, украинцы тарахтите параллельно. Вы не даете оппоненту высказаться. Это какая-то такая технология, чтобы заболтать или что? Смотрите, вы говорите о том, что это начало войны. да? Я не говорю, это Путин так сказал, а не я говорю. Есть видео, вы, можем включить вами... и посмотреть. Я повторяю свой вопрос. Вы говорите, что это начало войны, правильно? Это Путин сказал, что они вот... Я говорю, что у вас Совет Федерации открыл вы сказали, войну, дал Путину вы, да. разрешение на ввод войск в Украину. Ваш Совет Федерации принял такой закон. Когда? А это и есть начало Когда? войны, если входят чужие войска на чужую территорию. Когда? 20 Когда? февраля 2014 года. 20 февраля. У вас есть медаль. У вас Хорошо. есть медаль за присоединение Где Крыма. Военная войска? медаль. Где, Есть брать? военная медаль, где отчеканена да, дата. День, 20 февраля 2014 года. Начало спецоперации по планы возвращению Крыма. Как вы хотите вести блядь, беседу, если вы не слушаете никого? Вы тарахтите блядь, без перестанку. Вы не даете сказать человеку слово. Как вы можете блядь, вообще с кем-то разговаривать? О чем с вами можно разговаривать? Объясните мне. О чем с вами можно беседовать? Вы меня спросили ударить, два опять. раза, когда, когда. Я сказал 20 февраля 2014 года. Вы опять мне третий раз еще Я скажите, не... когда. Дайте скажите. Мне вопрос, когда Россия ввела войска на территорию Украины и где? Крым это территория Украины, так? И вы ввели они войска... Там были, эти войска. А почему а они, покину... Крыма, почему Россия, они Россия, войска, покинули Почему они покинули Севастополь? Почему покинули Севастополь без разрешения? Я повторяю свой вопрос: где и когда Российская Федерация ввела войска на Крым Украины? ввела войска. Крым. Крым ввела войска. Они там были, она их не вводила. Они покинули Севастополь без разрешения. Они там были. Они и их не было. Это территория Украины была. Поэтому зачем, зачем они покинули Севастополь из мест дистолкации? И, и пошли. Я отвечаю на ваш вопрос. Война началась тогда, когда ваши э, подразделения покинули Севастополь и пошли на Симферополь. Вы поняли, да? И еще прибывали ваши войска дополнительно на аэродром Бельбека, их подвозили транспортными самолетами Ил-76. А еще они переправлялись через э, переправу Керченскую. Переправлялись ваши войска. Понимаешь, за это вам санкции России, за это вам ввели э, мировое так санкции ввели. Есть э, решение Генеральной Ассамблеи номер 68/262, где четко и ясно сказано, что вы оккупировали Украинский Крым. Понимаете? Есть решение Генеральной Ассамблеи ООН, где сказано, что вы оккупировали украинский Крым. Номер 68, дробь 262. Вот тогда и началась война. Вот тогда. Вы вот так все пидоры прикидываетесь невинными, блядь, вот так вот захватываете чужие территории. И еще, блядь, из себя строите каких-то, блядь, невинных овечек, блядь. Здравствуйте. Да, приветствую, привет, привет. Как настроение ваше? Боевое. Воюете? Да. Понятно. А на каком фронте? Первый украинский. Я понял. Ну как успехи? Хорошо. Понял. Откуда будете Херсон, Украина. А вы? Я из Москвы. Ну, центр принятия решений. Как Москва готовится к войне, нет? Конечно. ПВО там много поставили. Да, панцири, да, панцири на крышах. Это как бы все ну, понятно, по хорошо. По всей видимости, я там не проверял, но что-то слышал, там готовится к Третьей мировой, да. Mm. Ну и как, вообще это по плану все идет или нет? А кто же узнает этот план -то? Или это уже форс-мажор какой-то пошел? Вы слышали, что я сейчас сказал, нет? А? Говорю, кто же его знает, какой там план-то? Ну, у него же там где-то у этого старого больного лысого Мы сейчас про что говорим? Про план? Мы сейчас про что говорим? Про план. План, план знаете, Путина. Как... План Путина. вот. Давайте, когда я начинаю говорить, вы замолкаете. А то вы повторяетесь начинаете еще перебивать. Диалога не получается. Или нет желания общаться? Нет, давайте разойдемся. Не, вы говорите, чем больше наговорите, это все может быть использовано против вас. Если... Вы знаете, как планы готовятся вообще, да? Как Генеральный штаб сидит, там планирование происходит, насколько это засекречено. Ну, кто его может знать? Вот вы мозг свой включите. Кто может знать эти планы? Или вы сейчас о чем хотели вообще спросить? -то? Я просто Или... несколько раз слышал из уст Путина, что он повторяет, все идет по плану. Ну, вы сам план-то этот видели? Нет, ну все идет по плану. Я смотрю то, что происходит. Ну, а он все, говорит, что... что все идет по плану. Ну, что у вас? Мучает? Если Смотрите. Если бы вы видели план и видели бы реальную обстановку, вы могли бы что то Минуточку, я же вас выслушал, теперь вы меня послушайте. Путин уже несколько раз повторял, что... Все идет по плану. А я смотрю, что происходит, и вижу, что идет по плану, и поэтому вижу, какой у него план был. Понимаете? Давайте еще раз. Так расскажу. или не я так? Сам, вы сами планы тут видели, вы что, план этот видели, утвержденный там кем-то. Я вижу его план, он говорит: раз все идет по плану, то я вижу своими глазами, что происходит. Это Слушайте. вот и есть запланировано вот это все. Да? Мозг-то есть вообще. Вы о чем сейчас говорите, я не пойму. А, вы, вы... не доходят до вас, да? Вы видели план этот утвержденный, или нет? Вы видел, чего с чем сравниваете? Видел. Где, где вы увидели? В жизни видел я этот план. Слушайте, вас там чем кормят-то? Ну, смотрите, вот Путин говорит, что все идет по плану. Я смотрю вокруг, что происходит. И я вижу, что вот это действительно и план Путина. А что, это вам не доходит, оказывается, а то вы тупой. Вы тупой да и тут пытаетесь что-то из себя изобразить какого-то умняшку. На самом деле вы не умняшка, вы какашка понимаете. Вы букашка, какашка. Я вам еще раз повторяю для особо сообразительных, что раз Путин говорит, что все идет по плану, а я вижу все происходящее, Значит, я и вижу его план значит вот такой его план который реально тут он воплощает в жизнь вот это и есть его план а то что он там написал на бумаге э, этот ваш э, овцевод это ой, извиняюсь как его э, этот оленевод написал там в генеральном штабе оленевод накорякал там, по-своему, по-эвенкийски, там что-то там накорякал, понимаешь, да. Это мне совершенно как-то не интересует, да. Что там накорякал ваш оленевод на бумаге, там, понимаете. Я вижу то, что происходит на самом деле, а Путин подтверждает, что все идет по плану. Значит, вот этот план на лицо я и вижу, что происходит. Ты понял меня? Ну, ты, наверное, тупой, тебе даже объяснять это бесполезно. У тебя нет причинно следственной связи. Нету, она у тебя отсутствует. Давай. Как ему пояснить?